Полночь, в полдень плыла над землей, прогремел с неба ясного гром. Крест был поднят над злобной толпой, и распятый Господь был на нем. Скорбь и боль отразились в лице, в глубине полукруга небес, и от Сына в терновом венце отвернулся Небесный Отец. Умирал в тяжких муках Христос, тяжесть скорби была велика, добровольно на крест Он вознес всю проказу людского греха, и прибитые руки Его раздирались под тяжестью той, впилось в сердце стальное копье, брызнув кровь, заструилась с водой. Заклан агнец, и кровью святой вся вселенная окроплена. За грехи заплатил Он собой, велика искупление цена. Неужели смотреть буду я безучастно, с жестокой толпой, как страдал мой Господь за меня? Нет, к Нему припаду я с мольбой, к пригвожденным ногам прикоснусь и подножье креста обниму. Пусть прощение свое Иисус и любовь сердцу даст моему. Если ты не узнал до сих пор, что та жертва была за тебя, подними на Голгофу свой взор и поверь в Иисуса Христа.